Жила моя свекровь. Вот ее засыпала вот под завалами, и мы даже не можем тело еще найти. На втором этаже вот как раз на завалы. На втором этаже у него младший брат с, со своей женой, с мамой и со свахой жили вместе здесь. Они только вот недавно переехали сюда, потому что у них там разбомбило все свеков забрала их к себе. Ну вот, один недели две, наверное, тут только пожили. Ну и вот. В 11 часов где-то лупанула, я был в той стороне, где балкон трехкомнатный. Выглянул мамка с однокомнатной, тут пропасть, все, резко шарахнуло. У меня дверь вылетела по ноге лупанула. Шоковое состояние, можно так сказать. Вот на четвертом этаже зарунована наша хата. Полностью зала, все упало, все стоят полностью. А, а вы верите в то, что не будут стрелять? Не верю, кажется, не, не верю. не верю. Никак. У них завтра праздник, видите ли. День победы. Вот они победу будут отмечать. Какое пример может быть? А вот она этого Гитлера родила, чтоб он зараза сдох. Падла такая. За что мы страдаем? За что? За кого? Не верю я, не верю. Как всегда, сделают немножко тише, пока оружие подвезут, а потом опять начнут. Светлана Петровна.